понимаешь. Ловкость рук и никаких гвоздей. Они думают, что это раз плюнуть. Да вы, ребят, хоть раз плюньте, хоть 200, а все равно как у меня не получится. Вот бывало напасть, как сбиралась масть к масти. В той колоде игрок каждый жаждал не в срок власти. То второй не удел, то быть первым хотел третий. Так все ночи и дни занимались они этим. Вот бывало напасть, как сбиралась масть к масти. В той колоде игрок каждый жаждал не в срок власти. Это у тебя всегда ловко выходило. Коронный номер. Ну, пугал-то как. Тебя что, стучать не научили, что ли? Учили. Только я сроду не стучал и стучать не собираюсь. Холодно сегодня. И подают мало. Воздержался, видать, народ за праздники. Вот, погреться зашел. Ну, грейся, значит, раз пришел. Грейся. Чтоб ты немного мне оставь растереться, а то в спину, понимаешь, стреляет, аж спать не могу. Твое здоровье! Чтоб, как говорится, никто тебе в спину не стрелял. И вообще, чтоб ты всегда спал спокойно. С вами заснешь, как же. Жди. Значит, погреться зашел. Да нет, ни хрена не погреться. Предупреждали ведь тебя по-хорошему. Завязывай ты с этим баловством, добром не кончится.
Предупреждали тебя? Да разве ж я для себя? Я для людей, понимаешь, стараюсь. Жизнь-то, сам видишь, тяжелая. Пусть хоть шариком моим порадуется. Ну, а патент? Чего? Патент ты на что брал? На пирожки, ё-моё. Обещался людей кормить, а сам за место этого который год надувательством занимаешься. Бывает пища земная, а бывает, значит, духовная. И неизвестно еще, какая народу больше нужна. Ты погляди. Сколько колоду не тасуй, сколько ночами не вистуй, вокруг одни шестерки, а долг растет, растет. Сукно давно протерли, а карта не идет. Гадс какой. Вот ты, значит, какой пищей народ кормишь. Ну-ну, ну-ну. Значит, раз я участковый, буду протокол составлять, что ты людей дуришь, ё-моё. Я людей не дурю, я художник, понимаешь, я артист. Угу. Артист он, артист. У меня пол улицы таких артистов, ё-моё. Вон сегодня Шулер одного поймал. Кстати, может, сыгранем? На что? На мыло, ё-моё. Так ты за этим пришел? Ну ладно, ладно, ты не рассуждай, давай играть, давай играть. Ну, давай, ладно. Значит так, тянем по карте. У кого старше, тот и победил. Идет? Ну, давай, ладно. Ты выиграл, начальник. Ну ладно, артист, дуй дальше, пока я добрый, ё-моё. Ваша жизнь, вот она у меня уже где сидит, это ваша жизнь. Игра. Добро и зло одни мечты. Труд, честность, сказки для бабья однозначно. Кто прав, кто счастлив здесь, друзья? Сегодня ты, а завтра я. Так бросьте же борьбу. Ловите миг удачи, пусть неудачник плачет, пусть неудачник плачет. Извините, товарищи, накипело, кляня свою суету в целом. Так вот, понимаешь. Друзья, купите елочные шарики. Хорошие шарики, сам надувал, понимаешь. В
Вы не думайте, что они мыльные, они прочные, понимаешь? Очень хорошие.